Вітаємо глядачів телеканалу Рада. Про вибори 2012 року ми продовжуємо говорити у студії проекту власний погляд. Сьогодні наш гість це член партії регіонів України Михайло Васильович Чечетов. Вітаю вас, вітаю, Михайло Васильовичу, Сьогодні така цікава ситуація склалася. Напевно, партія регіонів війшла в історію, тому що вперше за історію незалежної України провладна партія отримує більшість у парламентських виборах. З Чим це пов'язано на вашу думку? Знаєте, я би теж німожка розширив. контекст вопроса. Дело в том, что мы действительно впервые партии власти выигрывают выборы за всю историю, но мы еще должны учитывать и внешние факторы, мир в условиях глобальной экономической кризисы. Вы видите, что творится в Европе, Франция, Греции. практически под угрозой распада Еврозоны, трясет весь Европейский Союз. И партии регионов, как правовластные партии, удалось стабилизировать ситуацию в Украине вот, и поэтапно решать те проблемы насущные, которые выдвигаются жизнью, в том числе и продвигать экономику вперед и конвертировать экономическую позитивную динамику в, социальные, в повышение социальных стандартов. И если взглянуть уже Европу, то там практически в период кризиса практически чуть ли не год, каждый год меняется правительство. То есть вот не справляется, а у нас получила кредит доверия. Я думаю, это связано с тем, что э, партия региона очень серьезно подошла к тем к решению тех проблем и очень комплексно. То есть никто не хотел начинать серьезный ремонт в нашем большом государственном доме. Я всегда пример провожу. То есть нужно делать ремонт, иногда ремонт не начинаешь, потому что денег нет. А потом уже вроде деньги есть, и как подумаешь, какой раскардаш будет в квартире, и окна менять, и пол, и это же не на день, не на два, а если, если нельзя переселиться в этой квартире, надо жить, это практически на полгода, то и на год. И думаешь, нет, лучше я не буду, буду жить, так не буду ремонтировать. И уже когда что-нибудь на голову тебе не упадет, начинают ремонтировать. Так вот и до, у нас дом украинский, он нуждался в ремонте. Но когда в квартире начинаешь ремонт, и плохо, ты себя ругаешь, думаешь, зачем я начал? А в государственном доме, если начнется ремонт, то власть начинает. И тогда народ будет начинать ругать власть за дискомфорт. И вот все популисты правительства за и президент, они боялись начинать ремонт. Понимая, что так, это же потом дивидендом не заработаешь, на выборы ни с чем будет идти. И только хватило мужества Виктору Федоровичу Наковичу начать большой капитальный ремонт. И двери менять, и окна. Образно говоря, это и податковую систему менять, и таможенную систему менять, и уголовно-процессуальный кодекс и так дальше. Конечно, в процессе ремонта мы испытываем дискомфорт. Да. Но когда мы модернизируем, отремонтируем наш государственный дом, естественно, все увидят, почувствуют комфорт. Так вот, я думаю, что люди оценили смелость нашу, что мы, в отличие от наших предшественников, не побоялись и взяли за вот эту трудную работу. Но, тем не менее, мы пытаемся все-таки вставить социальные компенсатор для того, чтобы люди, ну, мінімізувати неудобства людей привід вот такого модернизированного ремонта нашего дома. З теоретичної точки зору, скільки депутатів самовисуванців може перефарбовуватися або поповнити ряди партій регіонів? Ну, ви вопрос э, немножко шире наставити, поскольку У нас где-то 75 человек, как мы планировали, зайдет по партийным спискам. То есть это третья часть парламента. Третья часть по партийным спискам это будет партия региона 33%. Я имею в тут с бонусом. Что касается мажоритарки, то мы своих проведем где-то 155-160 человек. Но с другой стороны, много, много мажоритарщиков, которые не имеют партийной окраски, и они просто будут формировать свои, закон позволяет, регламент формировать, будут свои группы партийные, как у нас вот реформы за у него есть группа, они сформируют и будут работать в парламенте. Поэтому в части, кто к нам еще перейдет, я не сомневаюсь, что, что посыпется и фракции бьют. И от кличка поуходят, потому что мы знаем там людей, чем они дышат. Да. Единственное, от кого не будут уходить, это от нас не будут уходить люди, и от коммунистов не будут уходить, потому что мы идеологически, и от свободы могут не уходить. Вот три партии идеологические. От нас уходить никогда не уходят, а свободы не уйдут от коммунистов. А что касается бьет и удар, то при первом ветре они посыпятся. Да. И дело не, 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 не в том, что к нам придут, они просто будут образовывать свои группы и так дальше, если их не видение оценка ситуации э, будет э, противоположна тому, что будет делать руководители их фракций. Оппозиционная партия «Свобода» также подала 5% барьер. И как вы намагаетесь и уже размерковываете над тем, как співпрацювати с представниками этой партии в парламенте? Ну, мы об этом говорили с самого начала, что, ну, во-первых, это будет беспрецедентный случай, еще один за всю историю украинского парламента, когда большинство будет сформировано только из одной политической силы. То есть партии регионов хватит 230-235 голосов для того, чтобы было большинство в парламенте. И мы сами вполне будем принимать любое решение. Но, с другой стороны, мы прекрасно понимаем, что эффективность парламента зависит от того, от того насколько широка стабильность в парламенте. И мы будем эпицентром консолидации политических сил. И все те, кто, принял парламент, откажется от риторики и будет разделять как оценку нашу сегодняшнюю ситуацию, как видение перспектив. Те, кто готов подставить свои плечи под выполнение программы президента, мы готовы с ним садиться за стол переговоров и говорить о сотрудничестве. Я думаю, что со Свободой это не получится, поскольку это уз слишком радикальная партия, mm -hmm. и навряд ли они откажутся от своих радикальных позиций и так дальше. Поэтому у нас здесь общего ничего практически нет. Если просто Свобода откажется от своих своих программных принципов uh -huh. и поймет бесперспективность и поддержит нашу программу, ну тогда можно и со свободой говорить. Но ну, я думаю, что это, практически исключено. А с остальными мы будем говорить, ну, учитывая то, что, я думаю, половина бюта, там, сказать, она отколется и будет переформатирована независимой корпорацией. А как вы бачите новую большинство в парламенте? Значит, с одной стороны, я еще раз говорю, что нам хватит, голос, хватит своих политических бойцов и тех, кто войдет депутатов, для того, сформировать большинство 226 только на партийной основе. Это впервые мы сформируем на партийной основе. Только одна партия будет иметь большинство. Способна будет сформировать большинство и принимать решение. Но, с другой стороны, двери будут открыты, и мы готовы разговаривать будем и с коммунистами, так сказать, и с Кличко, если, пожалуйста, хотят, там не хотят, с независимыми, кто хочет войти. В этом проблемы не будет. Что сможете сформировать конституционную большинство, как вам важно? Значит, я думаю, что поскольку президентом создана ассамблея во главе с первым президентом Лидмакаровичем, они готовят поправки к конституции, а поправки к конституции требуют на последней фазе голосования 300 голосами, конституционным большинством. То есть, естественно, у нас такого не будет, 230 голосов где-то будет у нас в парламенте. То есть большинство, у нас будет количество голосов необходимых для принятия закона, у нас будет хватать. А для изменения Конституции, конечно, хватать не будет. Я думаю, что много придет, и я вот смотрел, кто побеждает, очень много умных, таких трезвомыслящих, За государственным уровнем мышления придет политика-мажоритарщика, и я не сомнения, что мы себе сформируем конституционное большинство, которое будет необходимо для принятия серьезных решений, требующих 300 голосов. Чи розглядаєте ви питання оспорювання результатів виборів, якщо вони вас не задовільнять? Знаєте, я і мої колеги, ми завжди в житті руководжуємося одним принципом. Е, Треба вміти і проігрувати, і достойно виігрувати, і достойно проігрувати. Звичайно, е, в суди бігають слабкі, сильні, ніколи сильні вміють достойно проігрувати. А ми ніколи слабими не були. От хто в суд побіжить, ви одразу бачите или кто по будет пытаться пойти в суд, сразу вы оцените силу и слабость той или иной политики, той или иной юридической силы. Мы никогда не депутата. Михайло Васильевич, ця каденція депутатів Верховної Ради, вона буде брати участь у пленарних засіданнях, і якщо буде, то які питання вона буде ще розглядати? Так, да, і ви так м'ягко інтелігентно вопрос поставили, я більш жорстко отвечу, що бездільничать не буде та ще каденція. І у нас уже насустрюється на 6 число. Дело в том, что эта каденция работает до 17 декабря. 17 декабря будут уже заседать новые депутаты. И в момент принятия присяги новые, новые депутаты избранные становятся депутатами де юре, а мы складываем полномочия. Но до 17 декабря еще полтора месяца. Поэтому 6 ноября у нас первая сессия. Вот. А дальше расписан график пленарных заседаний. И главная задача у нас стоит принять бюджет. То есть Ета каденція депутатського корпуса должна прийняти реальний прагматичний бюджет. Як вам вважається, наскільки ці вибори були демократичними, і за рахунок чого це вдалося досягти? Ви знаєте, от сама процедура виборної кампанії вона теж шліфується згодом в год. Это как человек тренируется, кто-то там гаммы гоняет на фортепиано и он набирает уровень мастерства, кто-то тренируется на спортивных площадках, набирает уровень мастерства. То же самое шлифуется и сама процедура поведения. И я сказал бы, опять-таки, беспрецедентный случай, когда я не помню, я участвовал в всех выборных кампаниях, я не помню, чтобы когда-то так спокойно прошли выборы. То есть практически никто не хочет идти в суд. Кто? Мы, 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 мы вот показали всех зигполы. Получилось, что последние соцопросы показали безоговорочную победу партии регионов. Мы на голову сильнее. Дальше все экзекполы показали победу партии регионов. То есть первое место не обсуждается. Дальше показали проход или вхождение в парламент свободы, причем с таким почти солидным процентом. Свобода будет идти в суд? Нет. Коммунисты получили такой процент, когда никогда не получали. Кличко только мечтала о 15, он получил. На сегодняшний день так получилось, что диссертация о том, что выборы прошли демократично, при этом были какие-то технические порешности, но в общем прошли демократично. И я бы сказал, вот э, оценка э, избирателями результата выборов после выборной кампании, она, я думаю, будет, ад, будет абсолютно адекватна результатам. То есть люди скажут: да, действительно так, оно, нас не обманули. И вот то, что каждый почувствовал, что обмана здесь нет, они международные, международные наблюдатели об этом говорят, это о том, что мы провели честно, прозрачно, объективно, не обманув людей. Вот результат соответствует. Сімпатії, політичним симпатіям в обществені. І я ще раз повторюю, тако, так спокійно ні одна виборна кампанія не проходила. що ми дійсно вже приближаємося кіробеським стандартам. Михайло Васильович. Ну, ми нещодавно спостерігали за виборами у Грузії і побачили, як Михайло Саакашвілі сприймав прогрес своєї політичної партії на виборах доволі лояльно, доволі спокійно. Як вам вважається, ваші політичні опоненти Знаете, на сьогодні сприймають лояльну я, якстаті. Я, кстати... Ну, пока еще не огласили окончательный результат. Но уже да, да. Что Я, чувствует. кстати, предлагал сразу, я не являюсь симпатиком. Я вспоминаю, как в Америке четыре года назад Маккейни пожал руку на другой день и сказал Бараку Обаме: это вчера ты был мой, мы были соперниками, сегодня вы мой президент и я готов вместе с вами работать на Америку. Как Сакашвили на другой день не стал призывать людей выйти на улицу, понимая, что это грозит столкновениями, кровью и гибелью невинных людей, прежде всего молодежи, и он показал себя действительно как гражданин с большой буквы. Грузии. Я не являюсь симпатиком Саакашвили, я ее позицию по многим вопросам не разделяю, но вот этот мужественный шаг, я снимаю перед ним шляпу. Я обратился к нашим э, руководителям или э, оппозиционерам, прежде всего, к руководству, и к Яценюку, и к Гриценку, которые говорят, декларируйте стремление к европейским ценностям. Я говорю, давайте прекратим декларировать. Давайте возьмем пример с Маккени. Я не сомневаюсь, что 6 ноября в Америке будет и на этих выборах проигравший сразу поздравит. Давайте возьмем пример Саакашвили. И давайте выйдем, несколько дней назад, выйдем на телевидение, возьмем чистый лист бумаги и возьмем обязательство на себя. Что выигрывает Олег Тягнебок. Значит, мы все покупаем бабуге цветов 29-го и приезжаем, Олег Тернебок поздравляем. Выигрывает Наташа Королевская. По корзине, поскольку женщина выиграла. Поздравляем. Выигрывает Есенин, его поздравляем. Вы думаете, меня послушали? Нет. Это говорит о том, что, к сожалению, наша еще политическая позиция, ну, она не доросла до такого уровня. Это еще она уровень ее, я бы сказал, европейка все еще э, ниже плинтуса. дай. Казалось бы, что не поддержать. Вот пример Грузии, вы прекрасно вопрос задали, да. Пример Блиссии и пример Вашингтона. Пример Саакашвили и пример Макейна. Давайте, кто тут не выиграл, подпишем публично. Поздравили, перевернули страничку, а забыли выборах. И давайте работать на страну, на государство. К сожалению, но я думаю, что мы возьмем на себя обязательства и мы, поскольку нас будет много, мы все-таки воспитаем в некоторых парламентах нормаль, не, нормальную оппозицию, такой, как в Америке, которая будет уметь будет иметь мужество признавать свои поражения, вот, а не взывать на них идти по судам, и а не взывать там, к общественности, выходить на улицу и так далее. Мы воспитаем нормальную патриотичную оппозицию. я беру на себя такую ответственность, что начнем, займемся воспитанием оппозиции. Ну что ж, мы вас почули. Дякую вам, что сегодня завитали до нас. Это был властный погляд на телеканале Рада. Телеканал Рада, мы делаем политику зрозумілою. Залишайтеся с нами надалі.